кого? Марину Вечер. А потом у нас пойдут одни музыканты и музыки. Добрый день! Поздравляю всех с наступающим Новым годом! И нашла у себя стихи, которые, ну, имеют какое-то отношение к сказке. Первое стихотворение называется «Ранний листопад». Середина лета в раннем листопаде. Мчится вниз карета, тыквой без преграды. В горе тряски спешки туфельку заносит. И ее, конечно, затеряет осень. Не раскроют тайну ни король, ни свита. Золотом прощальным туфелька сокрыта. Ускользнуло лето, но как прежде снится, платье, бал, карета и признание принца. «Время Че» или «Новогодняя сказка». Нежно, тайно, надежду пасу, а на пастбище выпавший снег. Пусть найдет меня в зимнем лесу, нет, не принц, просто мой человек. Новый год, настает время Че. Бьют часы свой 12-й бой. Кот в мешке, чудеса в январе, пахнет хвоей, свечой и судьбой. Как прокрался сюда Дед Мороз. Шубы ласково стелится снег. Тает глупой снежинкой вопрос. Отыскал меня мой человек. Ну, по следам известной сказки Чуковского «Тараканище». Звери в панике ищут пристанище от опасности, страшной всем миром. Им грозит таракан, тараканище, залихватский шутник и задира. А мой слушатель сдавленным шепотом. Но зачем же они с ним так строго? Он хвалился, кричал и притоптывал, но не ел никого и не трогал. Вдруг на книжку соленые капельки. Клюнуть слабого — это не смелость. Таракан для воробушка маленький. С ним нельзя было этого делать. Так однажды, читая Чуковского и смакуя его небылиц, понимаешь, что граждане взрослые у детей своих могут учиться. Ну и последнее стихотворение, герой стихотворения тот же, сейчас ему 20 лет. Схватывал он все на лету, чувствовал подвох за версту. Но легко, наивно, до слез верил в то, что есть Дед Мороз. Время так бежит, просто бред. Не малыш мой сын, 10 лет. Как-то незаметно подрос. Снова Новый год, Дед Мороз. Пусть зима продолжит игру. Вот еще разочек совру. Мама, очень важный вопрос. Это подарил Дед Мороз. В горле горьким комом ответ. Знаешь, а его... В общем, нет. И хоть сказку сын перерос, возвращайся к нам, Дед Мороз. Спасибо. Подарок. Чтобы жизнь пресной не казалась.